Vamos a hablar de МХАТ, слушатели. Мы el приступаем Teatro к de Arte de разговору Moscú. о МХАТе. Aquí tenéis una МХАТ как foto del художественном anuncio театре. donde podemos ver a la izquierda Вот у вас Stanislavski, Nemirovich, Danchenko, заставка. Olga Здесь Leonardovna стоит Kniper-Chejova, Станиславский, стоят que Немирович. fue esposa de Anton Pavlovich Ольга Chekhov Леонардовна y la Книпер-Чехова. actriz principal del Жена, teatro. потом вдова Y Чехова. Oleg Тоже артистка Pavlovich театра. Tabakov, el último А потом director руководитель importante сердечного del поколения teatro. МХАТа Олег Павлович Табаков. Y si Ну, hablamos если del приблизительно, periodo когда, desde наверное, это было Stanislavski hasta от Chabensky, Станиславского и Немировича до yo creo Хабенского, que la то я decisión es думаю, что это correcto правильно, am, что, собственно, acabar Табакове en esta foto de anuncio con определиться Tabakov, на этой porque афише Chabensky кончено, es un buen потому actor, что, sin duda ну, alguna, Константин pero Хабенский хороший no se артист, puede comparar a хороший él артист, con успешный. Stanislavski o Ну, никак Nemirovich, que его eran нельзя сопоставлять absolutamente ни eran со genios, Станиславским, ни с igual que Немировичем. con el Просто actor гениями. importantísimo Гениями русского Oleg артиста Олега Tabakov, Табакова. porque son Это am, все-таки, de diferentes ну, совсем categorías. другая весовая La категория. historia de este teatro es muy interesante y muy Вообще, dramática. история этого театра очень, очень интересная, En algún очень aspecto se драматичная. podría decir que es una historia Понимаете, опять же, detectivesca это o детективная todo история. un Или, abanico de historias или detectivescas. целый букет Empezaré por lo детективных principal. историй. El mejor Начиная с libro главного. escrito sobre el Teatro Лучшая de книга, Arte de пожалуй, Moscú, написанная про y hay que decir художественный que se ha театр, а про его escrito написано muchísimo sobre очень este много. teatro. Todos Про los него писали escritores все rusos ведущие principales писатели como Blok, Блок, Merezhkovsky, filósofos, Mikhail Bulgakov, etcétera, Мережковский, etcétera, философы, Berdiaev, Булгаков, también ну, habían писали. escrito sobre este teatro, Значит, sin Бердяев, hablar, sin mencionar но, de los собственно históricos, говоря, историков театра Николай Эфрос, historiadores. Абрам Эфрос, Pero Марья, но considero que el mejor недавно написали libro лучшая книга, es это сравнительно недавно вышедшая книга el известной libro совершенно de la писательницы историка театра и estudiosa de Натальи arte Соловьевой, Natalia Solavyova. названа очень метко «Идея художественного театра». A veces Потому что, un teatro хотя surge театр o возникает, nace потому что porque кто-то хотя, alguien quiere хочет hacer устроить un negocio, коммерческое como a menudo мероприятие, ocurre. так bывает O a lo mejor нередко. alguien quiere hacer Кто-то una хочет acción какой-то artística, художественную акцию desarrollarla. Mientras проверить, que el просветить. Teatro de Arte de Moscú Московский había художественный театр nacido, y hablaremos начался, de ello, и мы поговорим про это, из desde глубоко las necesidades глубокой, скорее profundamente глубоко идейных потребностей. culturales, И ideales. эта идея Esta historia приобрела удивительные es прелести, una historia стала absolutamente разрушительной и опасной, rocambolesca, muy потому что после peligrosa hasta un разговора, punto, porque который después de una длился 15 conversación que часов, duró 15 años, 15, perdone, давайте посмотрим 15 фотографии, horas, Лука, vamos если a можно. ver la fotografía. Este es un sello Фотографии. Вот emitido почтовые para марки el 70 años телевизионного del театра. nacimiento del teatro. Очень интересные Aquí está совершенно plasmada идеи. una idea muy interesante. Немирович Vemos a Станиславский, Nemirovich, Danchenko y которые были Stanislavski, задуманы, потом еще вернулись фотографии, после que habían estado hablando durante 15 horas 15 sin часов parar подряд разговоры en un в sitio как-то хорошем месте, agradable, con algo de весомой beber y выпивкой, algo de замечательной comer. закуской в Estaban ресторане reunidos en el «Славянский restaurante базар» на Slaviansky Никольской Bazar en la calle улице. Nikolskaya. А «Славянский базар» это Em, была гостиница, Slaviansky Bazar era ресторан, un hotel гостиница, y которые un останавливались restaurante. тягучие En este министры, sitio сенаторы, se очень habían многие люди alojado
самые ministros, крупные aventureros, мастера multimillonarios, и etcétera. был дорогущий. Y era un Давайте sitio перейдем к этому bastante ресторану, caro. вернемся обратно. Лука, давайте Aquí двинемся к podemos ресторану. ver О, el interior Базар. del Такая же restaurante. роскошь, как в Vemos Елисеевском los mismos ресторане. detalles И вот при lujosos этой роскоши и que роскоши два am, небедных человека, en la tienda de Константин Сергеевич ultramarinos и Иван Елисеев, Елисеевский. просто Entonces, en богатые este работники, ambiente, alrededor de una они mesa не bien жалели parada, денег estas на dos пунши, personas estaban задумываясь, hablando как они напишут cómo Московскую Думу, общедоступный escribir театр a Duma de Moscú sobre la creación высокого de уровня un искусства для teatro бедных слоев населения. que sea accesible То есть para первый personas замысел, con первая идея pocos recursos. общедоступности, Este arte tendría que ser не un arte самых popular, широких, accesible, включая самые бедные incluyendo слои населения. el público bastante То есть pobre. такого народного снизу Ellos театра. estaban pensando en crear un Низового, teatro вернемся к desde la низовому base состоянию, если можно. de la sociedad. А к 75-летию, Y en el momento de вернемся к Лука. celebración de Не знаю, вы меня слышите, да? 75 Лука, aniversario можно вернуться к de Марфе? este teatro, a ver si me oyen, a ver si podemos Ага. ver otra vez este sello Что postal. печатается в государствах, поскольку почтовые марки, как и деньги, Ah, hay это que tener en государственная cuenta монополия. que la Это imprenta госзаказ. de Это los государственная sellos es политика. un Да? monopolio del Estado, es una Печать для política de бандитов, для Estado. аферистов, Y а идейный стимул государства. en los 70-е sellos aparecen это personas вздумали notables, personas низовой, importantes. народный, Y para el año такой 75, ультрадемократический театр para el 75 превращается в aniversario de existencia государственный de театр. este teatro, este Государственную teatro que опеку. nació como un teatro Это два popular человека. había Уже obtenido они estatus de увешаны un орденами, teatro включая ордена estatal. Ленина позолоченные. Estaba Да? galardonado con diferentes órdenes, incluyendo Немировича зовут Orden на de Lenin. заседание Верховного A Совета. Nemirovich Да? le invitan a Вот las reuniones del приключения Consejo жизни. Supremo. Мы проследим с вами Después часть vamos a приключения. Давайте вернемся к seguir фотографиям, esta перейдем aventura. к фотографии Hablaremos de ello двух más adelante. Y ahora основателей. Вот две vamos a почтовые volver марки. А, a ver гляньте, los dos fundadores de este очень teatro. интересно, Y del sello что этот postal театр nos volvemos a изначально la бороться realidad. Lo muy interesante так, es que este что teatro не inicialmente fue должны creado происходить de tal manera какие-то внутренние взрывы. Вот сейчас, que este Владимир teatro Равлик, tenía que Владимир experimentar unas дружат explosiones по себе. internas. Aquí Но они не vemos всегда dos были по personas, себе. dos genios, Они были очень pero no страстные, у них siempre был очень eran разный dos темперамент. У personas Станиславского гораздо более honorables. открытый, Ellos у eran Немировича personas более de скрытый, temperamentos лукавый, muy даже diferentes. бешеный. Stanislavski era más И они abierto, mientras порой que Nemirovich настолько Danchenko бешено era ругались, más, что если официальной истории más introvertido они как, y a знаете, veces как discutían Петр Павел, tan как, apasionadamente, как eran como dos santos, como Кто Pedro y Космарий Pablo, и Дамиян, Лука там наезжает что-то, можно убрать o como свет. Cosma y Значит, Damián. но это Esto такая nos казенная así. картина. На самом деле они порой ругались Este неистово так, что es una в начале imagen театра oficial. оба они
pero en некоторые realidad слова смерти a ислам veces прекращается в discutían, 1908 году. sus Немирович discusiones eran Немирович был на 5 лет tan старше и на violentas 5 лет que les передовал tenían que separar. Станиславскому. Nemirovich Значит, era молодой 5 живой años под 10 лет mayor que позже. Stanislavski Эта y жизнь vivirá 1908 5 года años отдана más, художественному театру. que en total Но vivirá порой 10 они años работали más. абсолютно параллельно, не Y разговаривая друг с другом. su vida fue dedicada Это два a- медведя al в одной teatro берлоге, de arte которые de порой Moscú. просто готовы были Eran como сыграть dos насмерть osos viviendo en la misma madriguera, que a veces estaban Давайте dispuestos a несколько слов rajar el cuello uno a об этих otro. очень разных людях, чтобы понять, собственно, Vamos ну что за a вес hablar у brevemente художественного sobre театра, estas потому dos что все-таки personas para помешанные entender на генетическом коде, это действительно qué оказывается очень tipo de важно и genes для болезней, и tiene el для teatro характера de здоровья arte и так de, далее. arte de Moscú. Станиславский, годы его жизни 1863-1938, Stanislavski один из 10 детей, había очень vivido богатого московского entre купца, 1863 hasta первый участник Одиссея. 1938. Era uno de Одиссея, los потомственный купец с 18 века, 10 hijos к de un концу comerciante 19 muy века нажитые rico. миллионы, Su но padre это era negociante, особенность. comerciante, Мы с вами не que a встречаем finales под концами del siglo 19 XIX века, tenía или точнее millones de встречаем, rublos. глядя Pero на es un драматургию Островского. comerciante muy especial. Александр Николаевич Островской Nosotros no театр habíamos tratado con это los comerciantes del siglo дурачки, XIX, парадоксы, o a lo mejor самодуры. sí, a través Причем de la это dramaturgia для de участника по Astrovsky. марксизму, ленинизму Muy a совершенно menudo los protagonistas de las Но в obras России de тогда Astrovsky было eran совсем imbéciles. другое купечество. Было дикое купечество. Alexei То есть fue comerciante de pura cepa было и то купечество, y которое hacia надо los было, finales как del siglo советский взять, XIX tenía вытравлять из людей millones, раба и варвара, pero es un похабника. comerciante И muy многие especial. даже не пытались Nosotros no вытравлять habíamos tratado раба con из los comerciantes del Хорватии. siglo Барыня, XIX, ну o раз mejor пыталась, dicho, sí que habíamos интеллигенция encontrado особая, algunos, pero los conocemos a передовой través de la dramaturgia видящий de русскую промышленность Astrovsky. и Y одновременно los русскую personajes культуру de купечества. Astrovsky a menudo son И imbéciles, Алексеев, borrachos, старший déspotas, отец y Константина, etcétera, одним из таких aptos купцов. para Кстати, я los поэтому libros de texto генетик del по socialismo. искусству. Comerciante Это igual купец, a explotador. который вырастил Pero en esta этих época художников. había Константин один из nacido них. una nueva clase de Сестра comerciantes. Зинаида, прекрасный музыкант, который будет работать до конца Y жизни a тоже pesar в de que художественном sí que театре. Один брат художник, второй había пианист. algunos И так parecidos далее и a тому los подобное. protagonistas de las obras de Все они Astrovsky, пойдут pero в en esta искусство. época И se все они estaba окажутся талантливыми. naciendo Пусть один una, гений. Но если в семье una, даже не будь гения 9 талантливых художников, unos это же comerciantes честь muy progresistas родителям, que правда? estaban Чтобы и семья была такая empujando hacia приложила по adelante генам, a хотя la бы industria de Rusia. склонная к Y чему-то en la familia абстрактно, а зато творческому, потому что del по материнской padre линии у de, Константина Сергеевича была бабушка француженка, а у Неса, de известно, Nemirovich мама турчанка, había украденная dado из una Израиля educación и увезенная кораблем humanitaria в ящике на de корабле,
del arte a sus hijos. En su familia el padre había creado a 10 artistas, todos los hermanos y hermanas Значит, тоже романтическая история. У вас прабабушка из турецкого de села, Nemirovich, а todos бабушка eran из, prácticamente из, genios y из прекрасно su поющего рода familia, артистических французов los genes familiares Казимир. Это tendían Константин Сергеевич. Опять же, казенный образ al Константина arte Сергеевича и отчасти верный, потому что казенных образов, no ordinario, официальных porque образов por la línea бывает только materna, изрядная талика am, правды. la Что abuela era это глубокий francesa, психологизм, это mientras начало que станиславского bisabuela театра, era Филиппа Достоевского, una bella mujer turca que la habían raptado глубина, y серьезность. la Но habían почему? llevado a través del Прочитайте или mar перечтите его en un лучшую arcón, книгу pero «Моя ella жизнь искусстве», consiguió написанная в 25 году в Болгарии. sobrevivir Так y en Rusia había зарубежного позднего encontrado su nueva возмездия, patria а потом y изданная в había России. Замечательная книга. prosperado. «Моя жизнь искусство». Y Каким todo esto, упоением y la abuela, que era там una этот cantante глубокий francesa, психолог todos estos пишет genes о том, что с se habían детства mezclado его mágicamente en esta юношеским familia. чувством совсем детских лет был Y цирк, цирк. Как он пятилетним мальчиком cuando hablan разбирал del некоторые teatro свои de песни, Stanislavski, que es когда muy ideológico, muy проснется, profundo, отец el выпустит teatro в de отпуск, Gorky, de обедал, еще много Tolstoy, было хлопот, pero то si порой ustedes уговаривали маму, что leen su она libro escrito, превратила editado en его во время, 1925, значит, Mi libro en el непринужденной, arte, даже порой editado después en жестокой Rusia. жизни Este es un большой libro души, похожей extraordinario, как con птички на qué проводе на длинной косе. entusiasmo Счастливые едут в цирк. И рассказ про habla el цирк, autor и первая его любовь, это цирковая наездница Эльвира. И он вспоминает, как он пятилетний, когда que лежал desde сложен los наряду с años de народом su огромной юной этой infancia, актрисы простоты, el arte favorito para что él цирк era как el увидел, circo он y выбросил con из песни qué тоже, увидев, что она проходит impaciencia из одной двери в el другую, он pequeño забрался к ней как Константин мальчишка estaba и поцеловал esperando ее que el платье padre se despertase цирковой de la актрисы. И siesta папа, который был с юмором, сказал, ну теперь y приженись, tenía когда у вас свадьба, eh, и когда он ganas вспоминает, как следующее воскресенье de детей повезли в ir Большой театр, después al тоже своя ложа в Большом театре, circo и хорошие певцы, и певицы, Лука что-то y los niños, y que значит, eran как принято muchos, y a рисовать. veces se Он рисовал juntaban опере diferentes не familias только пением и танцами y бывает, а сюжетом. Например, el Саря, espectáculo там del буре circo era mágico, сражением, extraordinario. Él se значит, acuerda и de певица, una которая поет amazona, главную Elvira, партию. que И он cabalgaba так краем слуха прислушивается, por мальчик, но думает, la pista. ну, все-таки до Эльвиры, до Y цирковой ей él далеко. explica cómo él la Вот siguió это, cuando что-то tenía родное, 5 años, неувязь la танца, siguió э, y на ура, besó потому что su в цирке-то vestido. надо играть на Y ура, su padre, да, que vio значит, este beso, и
de su hijo se rió y dijo, vaya, vaya, ya eres un novio, cuando vamos a celebrar la boda. как и, конечно, невероятная любовь к театру. Ну, к какому театру? Вот это тоже очень интересно. Как характер Y будущего художника, не просто характер, а то, что Константин додало se interesaba его también не por la просто ópera, стилем, pero no tanto por но la его música великой y las interpretaciones визуальностью, de los его cantantes, вкладом в sino мировое искусство. por el То есть argumento. новое чувство сценической правды, небывалой правды. Почти все художники стремятся к правде. Y describe como Мы знаем, что escuchando a правда la primadonna que очень часто cantaba превращается в ложь. una, la aria Что principal правда de la ópera, искусство él часто pensó, самое vaya, no величайшее está mal, искусство pero превращается в ложь. está lejos Механическое de повторение, Elvira, э, la, la надоедающих amazona, приемов в сериалах и так далее. porque А вот как en el создать это circo, como consideraba Konstantin ответы за Sergeyevich, каждый hay que небывалый interpretar раз. sus Опять же, números в IV веке para Костя aplausos y bises. участвовать в домашнем Y спектакле. cómo Родители se поощряли formó каждый el спектакль. carácter del futuro Такая artista купеческая семья y в Москве. no solamente ah, Значит, и no маленькому solamente sus Костю, puntos de vista, sino su в método, маленьком домашнем таком скетче, придуманном el método в que домашнем театре siguieron во времена его, después, да, su одевает белую verdad, шубу, la verdad надевает ему escénica. парик, и он изображает Esto Зиму. es muy И вот importante это самое, porque Сереж, todos los сегодня зима artistas saben сидит que у, la verdad de hoy a veces se convierte en la очага, mentira и de бережет, mañana. значит, легкое Y поленце, и las ему obras сказано, что он как бы должен teatrales топить этот очаг, да, как a бы. menudo se convierten en То есть mecánicas понарошку все время. repeticiones y el Понимаете, público se Костику aburre. казалось, что такое ¿Y понарошку? cómo Это же nace esta обман. sed de Надо verdad, сделать verdad по-настоящему. Вот так вот, escénica? зачем Cuando tuvo в 4 этой тяпке años, поленца ah, в очаге начался пожар. pequeño Kostya participó en То есть una obra de выступление arte театра doméstica. в Su Станиславском, familia пока еще Алексеев, a menudo organizaba este пока teatro еще Костя был жив, doméstico началась с y пожара. Да? pequeño Интересно. Kostya había Это был participado en бунт un pequeño sketch против фальши escrito театра, también y против producido обмана театра. ah, Отсюда пойдет его en знаменитая, когда casa. мучил Él актеров, когда había затуманивал interpretado после a торжества, invierno кричал: en «Не las верю!» 4 estaciones Все это de año. Él подпетно. estaba Как сейчас говорят vestido актеры, con подпетно. unas ropas y Соберитесь, un то небывалой postizo искренности, blanco y estaba да, con un душу leño cerca нараспашку. de la А chimenea потом y во время tenía que первых спектаклей interpretar y le Немирович dijeron, в данном случае tienes que Немирович был hacer согласен, ver что que estás после avivando el спектакля fuego. пьесы Y 16 pequeño года уже Kostya Крипкетов pensó, pero пишет, что ¿cómo это puedo actuar como si? обнаженная душа, Y empezó a сорвавшаяся со tirar всех en el петель. fuego Да? ah, Ничего себе! trozos de madera То есть не просто y откровенность, provocó un pequeño но incendio. какая-то дикая Y откровенность. entonces Да? Ну, она la тоже в чем-то carrera благородная. de У Stanislavski, Немировича de alguna manera источник se puede Станиславского, decir, но в empezó con принципе un pequeño incendio. это их Era una объединяло. protesta, И era вот, una protesta contra el значит, engaño del предание, teatro. Y de aquí viene su leyenda от участия в ah, домашнем театре. que Он уже él поступает exigía Константин mucho Иванович de сонную sus агрометрию. actores y después de cada Он сразу actuación посвящает себя только no этому,
только это. inadecuada les gritaba, Ездит no le creo, гастрольными труппами no le creo, по tiene que провинциям. mostrar И su Костя alma. Алексеева знает уже и в Саратове, и в Казани. Y Юного Костю Алексеева. en este Но он играет уже, sentido, он Nemirovich estaba de играет уже acuerdo важные con сложные Stanislavski. роли, а Косту, Отелло, Y después еще совсем 20 лет en небольшим, да, la значит, obra а потом, значит, он решит, что это все-таки не то искусство, которое его Demonios, él, устраивает, и Nemirovich, организует había собственный escrito que este театральный es una desnudez del театральный alma. кружок. э, И будут параллельно существовать два театральных кружка. Y luego, Кружок después de Станиславского и кружок participar Немировича Данченко. en las obras teatrales Немирович domésticas, Данченко, оказывается, не просто, Stanislavski ну, empieza Станиславский просто a в основном участник кружка, да, trabajar con хотя los кружок actores на его деньги, profesionales, руководство se кружка dedica a выступает в ello, основном как hace архитектор giras Немировича. en Saratov, Kazán, Сразу y el joven появляется Kostya идея, Alexeyev ya era conocido. откуда Él Немирович? ya interpreta Немирович papeles совсем юный, importantes como Ariel, Otelo, его мать y con армянка, la edad de 20 años. отец Y подполковник después царской армии. Рождается он на él Кавказе, decide недалеко que от Кутаиси no и es Пoti. exactamente То el есть, tipo как de arte que называется, él из этих busca y гордых organiza мест. en Moscú И чувство этого достоинства un связано опять, círculo я в основном teatral, русский человек, ну, un taller, полуармянский, y да, van a значит, existir dos talleres paralelamente, el taller de Stanislavski y taller de Nemirovich Danченко. из семьи, который прежде всего Y заботилась о таком Nemirovich литературном воспитании. Если Станиславский театральный человек с пеленок, что называется, el dinero para то Немирович человек, el вышедший dinero из литературы. es de Если Станиславский э, про уроки Stanislavski вспоминает часто с participa en отвращением, este taller потому что como он сам actor вспоминает, как он, значит, y заряжал luego como какую-нибудь pedagogo. ¿Y de пьесу или dónde какой-то viene кусочек Nemirovich? спектакля на Él уроке tiene genes muy зарисовки своей роли distintos. и прикрывался Su очень madre es прикрывался он armenia, текстом, если подходил su padre es учитель, то его subcoronel никто del не ejército, заглядывал, что el hijo Немирович, nace значит, en Cáucaso, Володя, cerca de Kutaisi, значит, он, значит, y este orgullo que es inherente a просто los habitantes такой del Cáucaso, примерный, завидный, что называется, образцовый отличник, что в старших классах он уже начинает подрабатывать репетиторством. То есть его зовут в другую él секцию, proviene чтобы он de подтягивал una familia que детишек, se потому preocupa por что la где educación вы так сидите literaria вообще? Если de тут, видимо, sus уже hijos. начинает Si складываться его Stanislavski зачетки, era навыки, un hombre de значит, teatro как, desde la cuna, как называется, Nemirovich ha venido как al teatro формировать desde актера, literatura. то он едет со своим Y si приятелем Stanislavski a veces se Шамбатовым. acuerda Они sus estudios en la два escuela артистических con, псевдонима. no, Шамбатов, no estaba muy под этой contento. фамилией двойной войдет он в историю как великий русский актер. А Немирович Él псевдоним estaba Зверинцев. pensando en Ну, sus Зверинцев. obras Значит, y Зверин большой tapaba опыт. sus Значит, escritos y sus dibujos con el libro de решил texto поступать para на esconderse del факультет maestro. физико-математический.
Y mientras Башковитый tanto, молодой человек. pequeño Vladimir, Поступил pequeño в Володя, математический факультет es Горького. un chico Правда, que está он посещает лекции на sacando другом факультете. notas Но más, тоже не más совсем altas, театрально. На está sacando юридический matrícula факультет. e incluso Опять же, башковитый молодой человек. trabaja И como опять же, profesor дает по particular математике, по para физике, ayudar a los chicos юриспруденции, de los clases, de los cursos частные уроки. Жадно читает. mm, И классические que tienen menos творения años que él. современного Мережковского, Брюсова, Анатолия Франца, да? И когда вот это вот, стало быть, Después, con un amigo стало быть, Shumbatov, другая, los другая как dos бы генетическая cogen традиция. seudónimos. Ну, конечно, любовь к театру. Shumbatov, Любовь к театру. el seudónimo У Южин, Василия Сергеевича любовь y к театру была такая, Немирович, так seudónimo сказать, Severin. внутри, и любовь к актеру как Y van quieren ingresar a la universidad. ¿Y qué брату по facultad духу. Так? escoge el joven Nemirovich? La Значит, Facultad de Física у y Владимира Ивановича Matemática. любовь порой была совсем не платонической, он был También очень улыбчивый и asiste clases en умел otra запевать facultad, романы tampoco с es muy грамотными, teatral, достойными la актрисами. Facultad de Можно Derecho. читать Podemos ver лекцию, но un это не моя joven специальность. con la Это cabeza Федор muy Иванович bien Шандер, хотя очень mueblada. интересный и живой. En la Значит, будут у universidad, него él también свои яркие, da красочные, clases любовные particulares истории. de Ну, matemáticas, конечно, ему física любовь к y театру не ограничивалась jurisprudencia. не ограничивалась Lee любви Conancia, к актрисам, хотя, может быть, в этом и не было, literatura clásica y не было moderna, своего характера, и Anatoly было это Franz, Бережковский, сочетание, оно очень Брюсов. понятное. Актеры Y это как бы женская часть творческого человеческого. vemos Женская часть una tradición творческого familiar muy человеческого. distinta en И многие comparación con понимали Stanislavski. иначе. Да. Ah, Немножко двусмысленные. si Двусмысленные. Konstantin Правда. Sergeyevich Если все Stanislavski считают, что quería актрисой teatro нужна desde ласка, dentro, это como можно понимать actor, ведь по-разному, правда? quería el teatro Если como su hermano de espíritu, некоторые в театрах это понимали буквально включая mientras que создание Vladimir театра как Ivanovich отдельных работ. Nemirovich, Значит, так вот, он, конечно, el amor no era он, para nada конечно, platónico. э, сам Él era un представляет joven как бы enamoradizo в y актерском смысле. sabía ah, Но параллельно, что очень важно, tener талантливо romances con выступать actrices как театральный temperamentales критик. y apasionadas. То есть, опять же, это такое Pero esto es литературно-интеллектуальное otra звучание. historia. Él tendrá sus Относится historias к de amor тем милой muy, бутиевик. Это такая ироническая газета, muy apasionadas, значит, которая любила, ну, что называется, чтобы muy стариковать сердцем. temperamentales. И Немирович молодой Él dice тут que выступает los такой actores es como энергией, una даже parte по отношению femenina к de тем, la кого мы сейчас humanidad считаем священными авторитетами. Так, creativa. скажем, про Ellos Владимира necesitan Ермолова, который comprensión действительно y cariño, трагическое, algo ambiguo. изумительное. Он за что-то ее хвалит, а за что-то Si el ее director considera que середины una наглостью, actriz что necesita называется, cariño, se puede прощупывает, interpretar что там de, герой forma, в этой роли de formas diferentes. такое впечатление, что Pero Ермолова este так трогает ногтями, es un tema ногтями, простите, как будто ее кто-то aparte. сзади все время щекочет. Ну, как-то про любимую народом актрису, которую Vladimir буквально на empieza a руках actuar en el среди этой taller всей молодежи artístico носила y за ее paralelamente, y революционные es muy роли, importante, значит, и вообще, ну, великую актрису él всего.
actúa como crítico teatral. не следует. Ну, в общем, затем он Aquí vemos un становится inicio секретарем intelectual. Él primero секретарем escribe sus редакции críticas en газеты una «Русская revista империя», Despertador. а потом Era занят в una 1981 году publicación убийством así un Александра poco II, que le царя gustaban народовольца, temas con о царстве pimienta, России, которое digámoslo así, большевики picantes. учебных заведениях, в которых я сам учился, изображали как годы страшного террора. Si Убийство hablamos Владимира de María Брежнева было Николаевна мучительной Ермолова, una редкостью. actriz Ну, на Николаевну trágica, первый muy казнил querida y muy страшно conocida, сказать, y cuando él актриса escribe Тамара. críticas sobre su Ну, actuación, жалко их это a veces la смертников pincha. интеллигенции, жену. Но по сравнению с миллионами казненных Сталином, Y это вегетарианское меню. dice que Yermolova durante su Но actuación mueve Сталин раньше, tanto слава los богу, не codos que было. parece que alguien И le está поэтому каждая haciendo же cosquillas por из detrás. 3-4 народовольцев Ah, y estas palabras вручала escribe умы joven Vladimir Nemirovich sobre una Александр actriz que era muy III, querida por la это sociedad действительно rusa. время назад. Luego Когда él выбирают в se руки те, которые считают, что convierte не нужны никакие secretario, en реформы. el secretario То есть, когда de опять del выступают на periódico первый план Русская мысль, новые pensamiento ruso. оппозиционеры, Después то produce el magnicidio чаплянцы, de Alexander балуи II. и держиморды. Rusia Что делает era в таких условиях талантливая молодежь? un Самое радикальное, país muy religioso y ударяющее в протест вплоть до террора, los asesinatos políticos eran образуется muy порочный круг, который cosas, расчерпывает будущее cosas Запада. muy raras. Ah, Террор cuando порождает habíamos репрессии, репрессии hablado порождает террор. de Nicolai, que Кровавое había колесо начинает крутиться condenado все a дальше и дальше muerte до a революции 5, 5 потом до 17 года, decembristas потом до большевистских en беспреданов. comparación con los millones Иначе сказать, ejecutados por но Stalin. пока это Este es маленькая un часть. menú Заметьте, vegetariano. что Александр II Pero это gracias a убийство устроил Dios, без охраны по Stalin todavía Петербургу. Да? no había existido, Другие были времена. pero el И вот movimiento de начинается, Narodovolцы había ну, по крайней мере, confundido если не ya un полицейский, poco то las mentes идеологический террор Александра III. pensantes de la sociedad. И если не идешь Y в había общество una и в искусство, parte de la то sociedad есть que искусство decían que Rusia начинает no necesita сильнее reformas приобретать тоже y формы otra vez социального pasan протеста. al primer plano Чем reaccionarios, сильнее am, закручиваются гайки, тем сильнее те молодые las люди, которые personas шли que в se первую просто из любви к adaptaban a искусству, las теперь circunstancias начинают сквозь искусство y выражать свое qué негодование на pasaba con los порядки жизни. jóvenes. La Это затрагивает juventud más государственная progresista критика и драматургия. empezó sus Потому что protestas y en Владимир Rusia Немирович Тан-Тухов apareció является un драматургом. círculo В vicioso 1948 году que первую пьесу его поставить нигде не saqueaba воображал, a никто Rusia не durante помещал в себе. muchos años hasta la revolución de Императорский театр, 1905, después титульный театр Московский, 17. каким потом Сталин Pero стал de себя. momento Значит, estas отодвинем protestas старые театры, все прочее. formaban Это parte дозволит, что solamente muy последующее. insignificante de la sociedad. En aquella И época, вот этой zar эпохи появляется его paseaba sin другой террор молодых. guardaespaldas.
Y esta situación creaba este círculo vicioso de protestas, represiones, represiones, más protestas. Y había aparecido, aparecido terrorismo y alguna, ¿qué salida había si tú no querías convertirte en terrorista? La única salida era el arte. Y cuanto más se apretaban las tuercas, más los jóvenes se volvían hacia el arte y a través del arte expresaban su inconformidad con la situación en el país. Y este movimiento afecta a Vladimir Nemirovich Данченко, lo atrae en 1888. Habían representado su obra en el Teatro Maly, que no es un teatro cualquiera, era un teatro del emperador, el teatro titulado de Moscú. Pero de esto hablaremos en nuestra próxima conferencia. Y en este momento aparece su dramaturgia, sus novelas. Y cuando en junio del 1897, un año antes de la inauguración del Teatro de Arte de Moscú, que se inaugura en 98. Entonces, un año antes, se encuentran un literato y un actor hasta la médula. Estas dos personas primero piensan que van a coexistir sin ningún problema. Se pondrán de acuerdo y deciden que Nemirovich tiene que ocuparse del repertorio, hablará de política literaria, invitará a los autores, etc. Y Stanislavski será responsable de la producción de esta dramaturgia. Y en principio, durante un corto periodo de tiempo, porque Nemirovich muy pronto empezará a producir. Al principio piensan con qué obra tendría que empezar y piensan en Antígona de Sófocles. Consideran que esta obra es algo transgresora, porque la protagonista se revela contra las circunstancias, pero les pareció una maniobra demasiado recta, demasiado evidente. Nemirovich y Stanislavski ya estaban algo politizados y deciden empezar con algo diferente, no clásicos, no Sófocles, sino empezar con una obra rusa de Alexei Konstantinovich Толстой, царь Федор Иоаннович. Esta obra pasamos al zar Федор.
Aquí vemos a actor Москвин en el выгрузка papel ваша, de царь Федор Иоаннович, y носильщики una приказчиков, escena de la начальников домов, obra con los boyardos идущие, rusos, веселые y ребята, esta полуодетые, которые imagen тащут дальше, histórica, выгружают грузы с песнями, бурлаки, да? am, Народная, para неугомонная стихия. la producción. Вот в этой Stanislavski, como романтической sabemos, пьесе buscaba о siempre la самурае autenticidad y и empezó a buscar am, los оговорка про vestidos доброго царя. auténticos del siglo Он был XVII, слишком добр, pero чтобы eran быть политиком, понимаете? muy Вот caros, уж sobre пьеса про todo то, los gorros что политикам нельзя быть ah, без con жестокости. pieles naturales. А Федор Иоаннович в версии русской Stanislavski случая слишком había добр, todavía чтобы exagerado удержать todavía más популярность. la imagen. На Los смену vestidos eran más неизбежно largos придет todavía que более debían, жестокий que человек. deberían Можно дальше ser, y до sus Годунова дойти. gorras Лука. eran también muy altas Дальше, дальше, y дальше, las дальше еще дальше, еще figuras дальше. parecían О, grotescas y вот это уже exageradas. более похоже на политика. Y boyardos eran en Это aquella лужники, época Годунов, да? ah, Тут чувствуете la уже сила élite и de, недобрая сила. de Почти Rusia. как у Макиавелли. Y Настоящий aquí политик se habían mostrado escenas тот, también который muy знает, opuestas. что если требуется En от un политика, puerto надо не только de отбрасывать скот, el río но и не Yauza, donde стесняться habían перепутать свою cargadores, совесть. los burlaks mostraban las masas Значит, populares. давайте раньше. Y en esta obra А это, давайте trágica, вернемся к esta Москвину. obra Вот sobre смотрите, вот el хорошее. zar, Еще que вот, era вот Ирина, demasiado жена Чехова, blando, любит sobre el Чехова. impostor. Зря Чехов любит такую Y красавицу. Федор Можно Иоаннович дальше, где era чуть дальше, дальше, demasiado buena дальше. Лука, persona para дальше. Вот, вот mantener, смотрите, вот para хорошо. conservar el poder. Вот Es хорошо. Вот какой inevitable que Москвин. lo Значит, sustituya otra царь, который persona край más сущности firme y más cruel. юродивого русского. А русское юродивое, Y aquí vemos святилище, как otra там, да? imagen, Замечательная parece вот он, mucho más un замечательный político, Москвин. es Lusky interpretado a Святые Boris Godunov. к Aquí политике не se nota нужны, su fuerza y no es una да? fuerza buena, Так es вот, casi это, como конечно, Maquiavelo. сохранилось. Эта El линия, político de собственно, verdad важнейшая линия tiene que пьесы Григория saber Константиновича que si Толстого la política сохранилась в lo спектакле. Но exige, Станиславский tienes que вытащил, olvidar de tu conciencia y no tener тоже, vergüenza пожалуй, на cuando te lo первый echen en план. cara. К сожалению, Y vamos a повторяйте, volver хороших a снимков, Москвин в отличие от такого вот снимка, y vemos я a очень Tsarina люблю действительно такие Irina, какой царь, Книпер да, Чехова. неожиданно сыгранный Москвины. Y aquí muy buena Значит, foto. Иван Москвин, почти как царь Иванушка Aquí vemos a Турачок, Москвин, повторяю, или zar que Иванушка interpreta юродивый. Значит, a то, что Станиславский назовет пробуждением русской un ненависти. юродивый. Вот это то, что несмотря на то, что в России правят разные политики, политики-палачи, политики Como un юродивые, chiflado, un iluminado, все-таки есть что-то в русской y почве interpreta a замечательное. un Про Толстого santo Льва Николаевича pordiosero, издевались, y что en la большой барин, política прав, no quieren a хозяин los больших santos. угодий.
y Stanislavski había sacado А что такое, когда вы ходите al primer босиком? Вы чувствуете plano. вашей кожей, вашей плотью почву. Me gusta esta fotografía porque se ven Ну, в стихах Пастернака, куда я взял, los detalles там эти стихи про de Ганса, este такое zar очень трагическое очень. interpretado por Iván А в Moskvin. спектакле «Царь Федор Иоаннович» возникало ощущение Así es como Iván, вариантной el почвы. simple personaje Ну, всем de los кажется, cuentos несмотря rusos. на всякие открытия науки, Y, y медицину, aquí se ve технику, que a pesar виртуальную de que en реальность, Rusia то, что gobiernan на diferentes почве políticos, растет, políticos дорогие мои verdugos, слушатели, políticos эта благодатность почвы, chiflados, она a pesar de была esto, en la política контрапунктом rusa hay algo этой extraordinario. обреченной святости, Ah, этой le трагической echaban судьбы en cara a Lev Tolstoy, доброго человека у власти. que era un conde, tenía muchas Так propiedades вот, y le gustaba pasear театр, descalzo художественный театра, por на los котором bosques. тут же, в том же Y a él le театре gustaba estar en готовится contacto параллельно, con la tierra. следует второй спектакль, который многие Y считают уже en по la ошибке obra de неточным Zar спектаклем, потому Fyodor что Ivanovich считается, что Московский художественный театр рождается daba la со второго sensación ребенка, что первое дитё это второй ребенок. de la Знаете почему? tierra Потому что второй como muy спектакль это «Чайка» Чехова. agraciada И на por Заячьего Dios. брата по сей день не образ царя Федора или не Y один из образов, hoy но estamos muy acostumbrados знаменитая a «Чайка». las Один из русских realidades фильмов. virtuales. Да, значит, давайте двинемся к ней. Вот она. Pero tengo que Четверг, decir que las 17 cosas декабря. reales Еще не son las художественный cosas театр, que crecen en la а tierra. художественно-общедоступный театр. Художественным театром он станет в 1902 году. Это будет знаменательный год. И театр Y la перейдет с primera театра, obra из театра del Эрмитаж, Teatro de в Arte котором de состоялась Moscú премьера и царя Федора, и «Чайки», переедет в теперешнее здание на Кемергерском переулке. le sigue Замечательное la здание segunda obra изумительного архитектора Шехтеля, построенного в основном на деньги богатых купцов, которые algunos помогали lo тем, consideran, кто там складывал свои деньги, конечно, прежде всего lo Саввы consideran Морозова. el primer, Но это пока la primera в obra, es скобках, la значит, Gaviota хотя уже каретном, de Chekhov. но это не тот каретный, не тот каретный ряд, который сейчас проезд художественного театра, а это каретный ряд, парк, сад Эрмитаж. Aquí vemos jueves И 17 de diciembre. сейчас, и вот «Чайка», Ирина Аркадьевна, Aquí Владимир pone Чехова, no el teatro de композитор, arte, sino Треплев, teatro благое de имение arte Мейерхольд, popular. Сорин брат Луский, Este Нина Михайловна año será Заречная, Роксанова, un año importante que el Тригорин, teatro se Алексеев, mueve, se Федоров, traslada del Штекин. edificio Hermitage, donde se había estrenado Вот el teatro, la режиссер obra Царь Федор Станиславский берет Иоаннович, Зданченко. a nuevo Художественный руководитель edificio тоже что del тоже режиссер. arquitecto Schechtel, que se Значит, había construido con el что dinero, con las действительно donaciones de открылось ah, в этой ricos шедевре. negociantes, То есть sobre todo Sava Morozov, que habían ayudado a Stanislavski. вот La calle Karetny Rяд Тригорин, no Дина es lo que Воровский, todos pensamos que es Karetny нельзя в Rяд, que него ahora es el нельзя paseo влюблять художественный, paseo de столько arte.
cerca Только del актрисы Большой, и не актрис sino уйма. estaba Поехали дальше, Лука. situado en el А вот mismo это Книпер Teatro обнимает Hermitage, Станиславского. era en el parque. Тоже Aquí vemos обнималась зря. В un отличие elenco от muy Чехова, importante Станиславский de на ее actores. объятия Knieper, не todavía no ответил. es Knieper Чехова, Замечательная сцена, когда она Вишневский, его, когда любовница соблазняет своего Лузский, любовника, чтобы он не Роксанова ушел и другой любовнице к директор жене. Это Станиславский y Nemirovich честная Данченко. сцена, Son как dos по-английски. codirectores. Чем она Y, берет мужчину? Мужчину, y пристрастного que к realmente искусстве, помните, лестью. Ты у нас vemos en esta новинка чайка. русской литературы, да? Aquí vemos a Trigorin y Да? Nina. Так, давайте дальше, Лука. Да, вот она, вот Trigorin, она сцена. interpretado por Нам это Stanislavski, кажется очень está сложной muy декорацией. э, э, interesante aquí. Декорацией Симова. Но в те Y времена Olga то, Knieper что это были, está называется, abrazando рожденная a трехметрия, Stanislavski. трехмерная декорация. Потому что до этого Esta даже es una на Малом театре escena muy, разные спектакли без Софокла, muy без Пушкина interesante. Es cuando могли la играться на amante фоне одного и того же памятника. seduce a su amado para que Ну no что в la этом смысле, abandone por конечно, otra художественный театр mujer. совершил революцию. Вот в этой декорации Софокла, вы Y понимаете, уже играть utiliza нельзя, правда? la mentira. Самовар, Dice que да, tú eres la с esperanza русской de la гречкой. literatura Пожалуй, царя rusa. Эдипа за Aquí самовар vemos el нельзя, escenario. правда, A не nosotros nos ужасный, parece да? un decorado Вот muy этой, этой деве, condicionado, pero значит, en aquel momento русская, hacían los польская родная, decorados, родная hacían así, los decorados eran природа, grandes, en это 3 чеховская dimensiones, детальность, когда muy все geométricos, включая тот же самый самовар, и все попадает в десятку. Можно следующий снимок? y a veces el Ну-ка, fondo servía para вот. am, А это очень hacer dos олицетворяющий o снимок. tres Это representaciones de obras Чехов diferentes, eran como пытается muy abstractas. впервые Pero чайку aquí podemos ver, взором y en este художественного sentido el Teatro de театра. Arte de Да? Moscú había hecho una Слева revolución. Немирович, да, видите? Aquí con este decorado ya no Справа puedes Мерхольд, interpretar a Sófocles. Мерхольд Es un paisaje ученик típicamente Немировича Филоновского ruso con estos училища. árboles, este Станиславский, bosque, el слева samovar. Чехова, правда? Es Справа Чехова, очень totalmente замечательная reconocible птица. este Ельцина. rincón de За Станиславским Rusia стоит красотка y Андреева, да? este detallismo de Значит, Chekhov, теперь incluyendo el переводится. mismo samovar Какие хорошие, y todo интеллигентные лица. esto es Да? un 10. Y Книпер aquí рядом с es una fotografía Станиславским. previa a las fotos que habíamos Лесбиянка. visto ahora, donde en el Тоже centro портрет Anton интеллигентной Pavlovich семьи. Chekhov lee su obra La Gaviota a Мерхольд очень los интересно. actores del Teatro de Тоже Arte de Moscú. A la izquierda важный, Nemirovich, одновременно a la такой derecha отрешенный Mirholt. взгляд. Mirholt era Так, alumno можно дальше? de Nemirovich. Stanislavski Ага, está a la izquierda de видите, Chekhov. это A la юмором derecha, сделано, как дядя la Ваня. esposa de Stanislavski, actriz Lilina. Detrás de Stanislavski de pie está guapísima Andreeva. Mirad qué caras, qué Естественно, expresiones, просматривается, да. qué caras Это tan у Чехова espirituales, такая tan трагикомическая interesantes. сцена. С одной стороны, это уже просто взрыв накопившегося Knieper горя está al lado de и Stanislavski de perfil. отчаяния бедном дяде Ване, который говорит, что из него мог выйти, чтобы
Era de una familia rica, inteligente, de confesión luterana. Myrhold está al mismo tiempo apasionado y algo distraído, que tiene una mirada ausente. Y aquí vemos como дядя Ваня dispara a Серебряков y por supuesto falla. Y Чехов escribe esta escena tragicómica. Es una desesperación de pobre tío Vanya, que dice que él podría ser un Schopenhauer y ha salido un pobre desgraciado. Imitación de disparo. Трах, трах, тарарах. Y Серебряков está esperando que le disparen. Está como si diciendo, dispárame. Y este tío Vanya, esta persona tan agradable, aquí está interpretando a un asesino. Y aquí vemos a Konstantin Stanislavski interpretando a Astrov. Ahora interpretan a Astrov como una persona absolutamente acabada, borracho, pero aquí Stanislavski interpreta a Astrov como un enamorado del bosque ruso, de la naturaleza, el único médico aceptable en muchos kilómetros. Seguimos. Y Лужский está como una caricatura, está hinchado, un profesor. Чехов se enamora de esta actriz del teatro de arte. Aquí estamos presenciando el nacimiento de un gran teatro.